Для того, чтобы сделать ремонт ванной, надо там поехать в строительный магазин, купить пленку, чтобы ничего не запачкать там, а то стены все грязное, пол, потолок все грязное будет. Потом приехать, снять эту плитку старую, которая там есть, убрать мусор, шмусор, все остальное, чтобы все чисто было. Шпаклевку, штукатурку надо взять, армирующую сетку, грунтовку, все надо взять, короче, то, что я сейчас перечисляю, то, что они перечисляют, тоже надо взять. И потом по итогу подождать, пока все это высохнет. За недельку справимся, я думаю. Спасибо, я уже все сделала. Пока-пока.